Где мыло за 52 тысячи, студенты одного из сумских вузов устроили в соцсетях флешмоб, разыскивая средства гигиены, на которые в университете выделили 132 тысячи гривен, пока не нашли. Мыла постоянно нету, освежителей нету, бумаги вообще я молчу про это, особенно в Г-корпусе. Ну, редко можно встретить что-нибудь со средств гигиены. Но ну, я лично никогда не встречала. Ни мыла, ни труда, Нет, ну, ничего. Рейт по уборным с телефонами устроили сами студенты, но ни в учебных корпусах, ни в общежитии мыла и бумаги нет. Где они, спросили у администрации. Они аргументуют, что студенты крадут мыло и туалетный папир, потом говорят, что это не моя справа, что я вообще вмешиваюсь не туды. События тоже отправились на ревизию. Жидкое мыло, туалетную бумагу, полотенце и даже освежитель нашли, правда только в одной уборной. На третьем этаже, где расположен ректорат, гигиенических средств достаточно, но только в мужском туалете. В женском все гораздо скромнее. Почему мыло не для всех, объясняет комендант. Я думаю, вы понимаете прекрасно, что третий этаж, туалет ректорский. И... Поэтому то, то, там туалетная бумага и ректору, так, то... Ну почему? Мы на мероприятиях какие? Какие у нас бывают мероприятия? Во Первых 100 тысяч. Там же учитывается и полотенце бумажное. Там написано туалетная бумага и бумажное полотенце. Угу. И знаете, сколько стоит полотенце одно бумажное? В остальных туалетах, которых в ВУЗе больше ста, выкладывать бумагу нет смысла. Много нечистых на руку данный момент на 10 этаже вчера уборщица пришла, сворвали ершики те, что в кабинках что студенты стоят. студенты крадут? Ну, я не сказала, во-первых, студенты, а не студенты. Крадут. У проректора другая версия. Денег не хватает. Они должны на конференции трудового коллектива выйти с, цим, с этой пропозицией. Если коллектив, в котором входят и студенты, также проголосуют за эти изменения, что миллион триста гривень выделить на мини-засобы та, там туалетный папир, как они пишут, Тоді будемо виконувати це. А так... Учащиеся подсчитали, выделенных денег должно хватить на 120 лонов в день, как раз по одному в каждую борду университета.